Видео о том, как убрать хруст с коляски Тутис, который возникает даже на самых новых колясках. На нашей это возникло где-то спустя неделю, даже до прихода холодов в Питер. И, соответственно, это все безумно раздражало, особенно учитывая ценник коляски и то, как она позиционируется на рынке. В общем, я решил разобраться. Изначально долго пытался смазывать вот эту ось. Как мы видим, на ней есть достаточно большая выработка, при условии, что коляска использовалась, ну, буквально там, не знаю, ну, месяц. Ребенку 2 месяца, соответственно, ну, может, 1,5 месяца мы ее используем. И при том, ну, прогулки такие достаточно щадящие по ровному асфальту. Ну, да, в общем, вот, прогулки щадящие по ровному асфальту, без особых ям, колдобин, луж, грязи и прочего. Соответственно, подшипников у нас на задней оси нету. Таким образом, мы видим уже достаточно большую выработку. Пальцем она еще не особо ощущается, но ногтем она уже есть. Соответственно, к чему это приведет, ну, посмотрим. Вот, далее, о чем вообще видео. Я долго пытался вот это все смазывать, смазка ни к чему не приводила, попытался использовать несколько различных смазок. Ну, толку, по сути, не было. Соответственно, выходишь на улицу, гуляешь 10 минут, вроде не скрипит, потом это все начинается. Соответственно, я долго исследовал и понял, что вопрос этого скрипа у нас в вот этой вот пластиковой накладочке, которая у нас сверху идет. Соответственно, вот здесь она уже у нас демонтирована. Вот, сейчас продемонстрирую. Если мы просто ставим и нажимаем на ось, должно быть на видео слышно, во время нажатия происходит хруст. Ну и, соответственно, когда я один раз нажимаю, это один раз хрустит. Когда колесо едет постоянно, нажатий получается у нас великое множество, и хруст происходит вообще постоянный. Соответственно, для этого берем колесо и демонтируем вот эти вот защелочки. Вот у нас защелка. Не фокусируется. Вот она защелка. Здесь они очень неплохо видны. Соответственно, делается это двумя инструментами, двумя отвертками в моем случае. Сначала нажимаем вот на эту часть, и пока мы ее держим, нажимаем на соседнюю. Соответственно, сначала наружную часть, потом внутреннюю. Наружную, внутреннюю. Так делаем на всех спицах, и у нас вываливается вот эта часть. Далее есть два варианта. Я еще со вторым не пробовал, сначала начну с первого. По идее, в момент, когда оно... кстати, вот не показал. Если нажимать на колесо без этой крышки, никакого звука нету в любом положении. Соответственно, первый вариант, что я хочу сделать, попробовать, это мы берем вот эти вот полости соприкосновения, соответственно, все, в том числе и вот эти вот части, которые прислоняются непосредственно к ободу. Мы их берем и тоненько промазываем какой-либо смазкой. Соответственно, смазка должна быть пригодна для использования для пластика. Я начну эксперименты с вот такой вот TF2, это литиевая смазка. До этого ее не пробовал, поэтому решил попробовать, посмотреть, чего будет. Если она не поможет, я перейду на силиконовую смазку. Если не поможет и силиконовая смазка, то я просто вклею эту часть намертво, соответственно, суперклеем, пройдусь по всем местам соприкосновений, вклею, и это 100% решит проблему. Но немножко ухудшит возможность ремонта обслуживания. Но, по сути, здесь ломаться-то особо и нечему. Так, ну вот, все эти части промазаны. Соответственно, вот мы видим
беленькая часть у нас выступает. Все, что выступает, и в принципе вот эти вот жирные пятна, которые остаются, их обязательно надо будет удалить влажной салфеткой или там каким-то спиртосодержащим или обезжиривателем, ну, чем-нибудь это все помыть, потому что если этого не сделать, сюда налипнет много пыли, грязи, ну, будет некрасиво. Вот, соответственно, смотрим. Вот сейчас нажимаем, у нас полная тишина. Соответственно, берем колесо, которое я еще не обработал. Ну вот он, скрип. Я думаю, что его должно быть хорошо слышно. В принципе, делать вот такой вот полный разбор, по сути, ну, не совсем обязательно. Можно взять любую проникающую смазку, типа ВД-40, жидкий ключ, ну, в общем, все что угодно, что продается и в гипермаркетах, и в автомагазинах, где угодно это можно найти. Просто обильно промазать, ну, пропшикать, соответственно, все вот эти вот стыки, ну, по контуру везде, где есть шов, нужно пшикнуть. После этого помыть, и, в принципе, эффект будет плюс-минус тем же самым, но, опять же, можно столкнуться с тем, что колеса будут быстрее пачкаться, и, ну, все это некрасиво, быстрее будет выходить из строя и так далее. Далее, после всей этой сборки, не забываем помазать ось, почистить на самой коляске отверстие, в которое эта ось вставляется, и я думаю, что все будет хорошо. После смазки деталь выглядит примерно вот так. Соответственно, берем нашу колесико, просто прикладываем и защелкиваем. В принципе, все, осталось протереть. Колесико готово.